проклятою ордою. Пусть ярость благородная вскипает, как волна идет. Война народная, священная война. Пусть ярость благородная вскипает, как волна. Превратись в белые журавли.
храни нас все поры силен всегда. Стремились обойти хорошо укрепленный Звенигород с севера и перерезать дорогу Звенигород-Истра. Фашисты бросили основные силы именно сюда, в стык 108 и 144 дивизий. Бои за деревни Сосуниха, Ивашково, Насоново, Фуньково нередко доходили в эти дни до рукопашных схваток. Так, 21 и 22 ноября командир 1-го батальона 407-го стрелкового полка 108-й дивизии Барабаш в районе деревень Насоново и Ивашково три раза водил батальон в контратаке и вывел его из окружения. В ночь на 24 ноября батальон атаковал только что захваченную немцами деревню Фуньково и в штыковой атаке уничтожил до роты противника.
захватил 2 ручных пулемета и 4 миномета. Командир роты того же полка, лейтенант Дуреев, 22 ноября в восточной деревне Насоново 4 раза с гранатами в руках ходил в контратаке, увлекая за собой бойцов. Красноармеец Лихарев 22 ноября, несмотря на ранение, уничтожил пулеметный расчет врага, повернул вражеский пулемет и вел из него огонь к противнику. Сержант Буланов 23 ноября в районе деревни Сурьмино, будучи раненым, вынес пулемет на открытую позицию и в упор расстреливал фашистов. Пока атака врага не была отбита, он не оставил поля боя. По Каралу одна неполная рота из 30 человек противостояла лавине гитлеровцев, кидавшихся из-за речушки. Враги обстреливали из пулеметов, минометов. Автоматный огонь не давал возможности подняться. Но советские воины стояли здесь насмерть, пока не наступил приказ отойти к Ершову. Здесь, под Каралом, был ранен комиссар товарищ Бублик. Но и раненый он оставался в строю. Благодаря стойкости и героизму солдат удалось создать устойчивый фронт и получить непродолжительный перерыв в боях, который достался защитникам Звенигорода очень дорогой ценой. Например, если 108-я стрелковая дивизия к началу сражения по Звенигороду насчитывала 7556 бойцов и командиров, то на 26 ноября в ее строю осталось всего лишь 2400 человек. А мы с тобой, брат из пехоты, а летом лучше, чем зимой. С войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты. Бери шинель, пошли домой. Война нас гнула и косила, пришел конец ей самой. 4 года мать без сына, 4 года мать без сына, 4 года мать без сына. Бери шинель, пошли домой. А ты с закрытыми очами спишь под погибною звездой. Вставай, вставай, однополчанин, вставай, вставай, однополчанин, вставай, вставай, однополчанин, бери шинель, пошли домой. Что я скажу твоим домашним, как стану я перед вдовой? Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним? Бери шинель, пошли домой. К дыму и пепу наших улиц опять, опять, товарищ мой, грачи пропавшие вернулись, скворцы пропавшие вернулись, скворцы пропавшие вернулись. Бери шинель, пошли домой. Мы все войны шальные дети, и генералы рядовой. Опять весна на белом свете, опять весна на белом свете, опять весна на белом свете. Бери шинель, пошли домой. Опять весна на белом свете, бери шинель, пошли домой. Нам судьба иное начертала, нам не приземлому, нам.
над ними грянул смертный гром. Музыкой районного оркестра мы глотали звуки ярости и муки, что хотя музыка воскресла. Вспомните, ребята, вспомните. Поселилась в сердцах живых.
вечный огонь, нам завещанный одним мы в груди храним. Yeah.
над нашей родиною дым, а значит, нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой неба стоим, одна на всех мы за ценой неба стоим. Десятый наш десантный батальон. Лишь только бой угас, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас. Когда-нибудь мы вспомним это и не поделимся самим, а значит, нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон. Война нас провела до самых вражеских ворот, такие правдила. Взлетает красная ракета, бьет пулемет неутомим, а значит, нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон. Просто назад.
следует все-таки спеть песню. Саша читал стихотворение про Ленинград. Да, вот вы все знаете про блокаду Ленинграда, ну почти все знают об этом. Но мало кто знает, что происходило вокруг Ленинграда все эти 900 дней. То есть 900 дней Ленинград был в блокаде. И как-то так из учебников так сложилось впечатление у всех, что вот они сидят такие несчастные, хлеб жуют, кусочки, и ждут, когда их освободят. Нет, все 900 дней Ленинград пытался вырваться из кольца, и все 900 дней снаружи его пытались из этого кольца вытащить. И людей, которые погибли в этих боях по освобождению Ленинграда, погибло больше, чем от голода самого Ленинграда. Сегодня эту ленточку носить на сумке можно, можно в виде брошки, но я прекрасно помню и без лент, как бабка не выбрасывала крошки. Как много лишнего мы знаем в дни побед, но только этой патоки с елеем не очень верят те, кто в 10 лет питался в основном столярным клеем. А время умножает все на ноль, сменяет поколение поколением, и вот войны подлеченная боль приходит лишь весенним обострением. Над этой болью многие кружат, как птицы, как чайки и как рады, как будто свой кусок урвать хотят бетонной героической блокады. Я еду в поезде, смотрю на все подряд, на девочку с прекрасными глазами, а за окном солдатики лежат. И прорастают новыми лесами. Победы, пороком пропал.
завтра война, если враг нападет, если темная сила нагрянет, как один человек, весь советский народ за свободную родину встанет. На земле, в небесах и на море наш ответ и могучий суров. Если завтра война, если завтра в поход, будь сегодня к походу готов. Летит самолет, застрочит пулемет, загрохочут железные танки, и линкоры пойдут, и пехота пойдет, и помчатся лихие тачанки. На земле, в небесах и на море наш ответ и могучий суров. Если завтра война, если завтра в поход, будь сегодня к походу готов. Поднимайся, народ, собирайся в поход, барабаны сильней барабаньте. Музыканты вперед, запевалы вперед, нашу песню победную гряньте. На земле, в небесах и на море наш ответ и могучий суров. Если завтра война, если завтра в поход, будь сегодня к походу готов. Нету силы такой, чтобы нашу страну сокрушила. С нами Сталин родной и железной рукой нас к победе ведет ворошила. На земле, в небесах и на море наш ответ и могучий суров. Если завтра война, если завтра в поход, будь сегодня к походу готов. Если завтра война, если завтра в поход, будь сегодня к походу готов.